Привет, хаю-хай, с вами Нерай, и сегодня я бы хотела вам рассказать и показать о моей кошке Дуньке, она как раз вот здесь вот сидит, и да, кстати, я поставила сюда лампу, не знаю зачем, но поставила просто, наверное, больше освещения буду добавлять. Вам же так лучше, да? Ну вот. И тут еще бардак, конечно. Камера не упадет. Только зачем, зачем туда залезла? О, Господи. Подождите-ка. Все. Так, вот моя пушка. Скажи привет. искусственный интеллект. Скажи пилот. Смотри сюда, смотри сюда, смотри вот сюда, смотри, смотри. Фу -фу. смотри. Это моя кошка Дунка. Ей всего. Сколько тебе? Сколько тебе лет? Ты же не была выучить, сколько тебе лет? Ей всего два годика. Она еще не очень большая. Но у меня ласка. Не стесняшка. Она любит поиграть. Yeah. Она мне будет очень играть Вставь камеру И Когда я включаю ей мои видео Она, честное слово Ну, постоянно их смотрит Так вот, и потом выходит Не знаю почему Донька, смотри, какой свет Она любит кстати, под эту лампу греться Потому что здесь вот тепло, да тут любит, любит сидеть Вот Вот глаза светятся Офигеть вообще не светит, но только лицо светится. Если я включу лампу, посмотрите, что будет. Ничего не видно вообще. Ну, видно, конечно, но только вообще не видно. Она черная. Все. И ей два годика, это Дунечка. Она, Она худая. В 2014 вроде приобрели. Ну, я думаю, что да. Вот, ой, сейчас густ кучу. Ну, в общем, все, что я хотела Дуньке сказать. Еще хотела сказать, что она вообще ничего не ест. Ну, ест, конечно, но она плохо ест. И то, что она няшка. Немножко... Потом когда-нибудь выйдет видео новое. И вот, выйдет новое видео. И я буду рассказывать, как я тренировал кошку. Вы сейчас на опаме, на этой Ну, ладно. Всем пока. С вами была Мини Рай и моя кошка Дуняшка. Бай-бай, Райсы. Райсы? Придумывал,